Так, представляю вашему вниманию звук, который у меня появился, ну, наверное, уже 10 назад. Вот, я с ним так вроде проехал, но в последнее время что-то он меня очень сильно стал заматывать. Вот, то есть, короче говоря, на кочках проявлялся, потом как бы при прямолинейном движении. Ну, сначала на низких скоростях, там первая, вторая. Вот, там, ну, как бы на других уже исчезал. В последнее время стал себя проявлять все чаще и чаще. Вот, перепробовал все. И вот, короче, мне тут мастера ну, как бы определили, значит, как подшипник ступицы. Вот. Нет Причем интернета. до этого два сервиса Потеряна связь со ничего такого спутниками. не видели. Вот. Ну, получается, значит, какая методология определения? Левой рукой, допустим, беремся вот за пружину, да? Вот, правой начинаем крутить колесо. Ну, я его кручу по часовой стрелке, допустим. И я вот, значит, ощутил такие, ну, как бы щелчки. Сейчас, я не знаю, сейчас попробуем их услышать. Так. Вот, слышали? А при проезде, ну, как бы, соответственно, при интенсивном таком движении, при остановках, там, поворотах, ну, вообще, короче говоря, проявляет себя в разы чаще вот такой вот звучок. И как такое ощущение, как будто у тебя вот-вот сейчас что-нибудь отвалится. Ну, в общем, диагностировали пока только вот подшипник ступиц. Буду его снимать. Вот, ну, я думаю, что звук должен пропасть, потому что в этом положении я уже, в принципе, тут все перелазил, все, что можно было пересмотреть. Вот, менялся шрус здесь вообще целиком, на этой стороне, вот, вообще полностью. То есть, ну, конечно, вообще ничего не дало, вот, но это как бы было определение второго сервиса. Короче, попал я на привод. Вот, ну, сейчас как бы я вот до этого еще такой симптоматики как бы не обнаруживал. Но сейчас я думаю, что скорее всего это уже он, потому что тут уже ну просто другого не может ничего быть, тем более реально еще и в пружину отдает. И причем самое интересное, вот это колесо, да, вот оно, вот, ну, как бы при вертикальном раскачивании, сейчас у меня обе руки заняты. Вот. Ну, в общем, если вы будете вот здесь его держать, и здесь, там, ну, двумя руками, соответственно, в вертикальном плоскости раскачивать, это, ну, как бы вообще ни хрена ничего не дает. Самое вот обидное, что, казалось бы, это подшипник, да, ступицы, но он себя так не проявляет. Вот, ну, по крайней мере, вот на этой машине Sandero Stepway. То есть он себя так не выдает. И гула его тоже никакого нету. То есть, ну, может быть, какой-то есть, как бы, ну, я уже настолько, может быть, как бы привык там, да, ну, такого, как в самолете, рева там ничего такого нету. Ну, в общем, как-то так, вот. Давайте.